Собственно говоря, вот я беру зажигалку, даже не какую-то там длинную специальную, либо там, то есть и производим поджиг. Друзья, ну вот как видите, все максимально просто. Видно, что у основания горелки огонь такой голубоватого цвета, прям вот как газ горит, что ли. Но, вот на этом расстоянии прям очень хорошо чувствуется. Тепло это такое, оно не избыточное, оно приятное. Да, биокамин греет. Это правда. И, конечно же, рядом с биокамином, либо под там, телевизором там, или рядом там, со шторами устанавливать биокамин не рекомендую. Вот. Но, собственно говоря, вот такая вот красота получается. Хочется, ну, такую вещь прям хочется себе домой. Вот.